Всем привет, давайте начнем. Меня зовут Максим. В общем, сегодня я решил рассказать о том, собственно, что происходит в мире мобильного Linux, чтобы как-то презентацию как-то ограничить от всего-всего-всего, как -бы, чтобы все меня понимали, значит, первая аксиома, которую нужно принять, если вы хотите меня понять, что Android к Linux имеет очень ну, такое отношение, которое меня не интересует в общем, и в полной мере не является. Вот. И тем образом сегодня я хотел рассказать о том, э, что такое мобильный Linux и самое главное, какие истории нас его постигают. Сначала я хотел назвать что-нибудь вроде Linux, смерть мобильного Linux. Потом я посчитал, сколько таких смертей бывало. Мне показалось, что правильно назвать смерть мобильного Linux. Вот сколько раз он умирал. Вот. И вообще весь этот процесс мне больше всего напоминает некромантию. Вот, когда его восстают из пепля регулярно. Итак, минская платформа Linux, <связать> мобильная платформа. Те, которые имеют отношение к телефону, не близко к ним, фамилия. Вот, если кто помнит, в начале 2000-х устройства на iPad Access Linux платформа, даже в Минске было пару разработчиков, из есть, было которые пытались в нем что-то делать, пока его не убили. он мог и мертв. Тут уже это поближе к нам кто-то следил, возможно, знает, как эта платформа развивалась и умирала. Вот. Moemo, так или иначе, считается в данный момент мертвой платформой Моблин. После того, как он объединился, так или иначе, многие его признают мертвой платформой Мего, фактически объявлены еще до выхода первого устройства мертвый год назад. Вот. Linux Mobile, вот, который присоединился к Жертизин, который фактически каким-то образом, если не можно назвать живым, то в рамках какого-то другого проекта. Короче, все эти платформы умерли, что, в общем-то, с маркетинговой точки зрения, наверное, беда, но с точки зрения большинства людей, на самом деле, это не имеет никакого значения. Названия меняются, процессы, результаты все равно остаются. На что я хотел бы сейчас вот подчеркнуть внимание, то, что маркет, маркетинг такой ну, умирает платформа, на самом деле, после каждой из этой платформы остается куча наработок, которые на самом деле не являются пустыми и выброшенными. Почему-то как-то после смерти любой из платформ мы начинаем считать, что она умерла, что была куча потраченных ресурсов, нет, что это сделать, на самом деле все не так. Итак, Фамилия. Перед тем, как умереть, вот данные товарищи что сделали? Впервые было именно ими разработано там, компании Compaq и ПКГ. Вот, дал старт значительно ставит в развитие с таким оболочком ОПЕ, которая на самом деле была форком от Qtopi, который на Qt2 базировался, mm -hmm. на базе которой потом был Qt4 и вообще развитие мобильного направления Linux дало тонну и ГПЕ, которое можно встретить и на самом деле было ну, до последнего времени практически везде в рамках проекта ПДК было куча разработано тулов, тех самых простых, понятных, там, скретчбоксов, э, снятия скриншотов, э, редакторов минимальных на языка и так далее. В общем, это были, собственно, софт, который разработан был фактически в 2002 году, я специально сегодня посмотрел последний релиз ОПЕ. Казалось бы, смерть 8 лет недавно, произошел в 2010 году и развивается. А вот ГПЕ, ввиду того, что платформы ГТК не было таких резких скачков, до сих пор этот софт встречается очень много где и качует из очередной новой или платформы в новую. Вот. Следующая штука, которая умерла, был Access Linux -платформ. Вот, товарищи пытались одни из первых выстроить инфраструктуру устанавливаемых приложений. Вот. Так или иначе, это был уже опять же проект, который в те годы было модно базироваться на базе Gnome, вот это эффективно получалось, это уже был проект, который начал активно использовать десктопные возможности Linux. Гастример, GTK, Matchbox, Plus. Вот таким образом началось движение на унификацию телефонов и десктопов для Linux, где это разделение на самом деле действительно зачастую не очень нужно. Платформа умерла, кучу разработок, и кучу наработок, которые были сделаны, и все остались в апстриме, в продуктах, которыми мы пользуемся. OpenMoka. История примерно аналогична, небольшая компания, опять в полной смерть платформы, но в сухом остатке, что остается, что удалось сделать, что удалось не потерять. с организовали огромное комьюнити у людей, которая сформировалась, а, таких вот, которые сформировалась на фоне того, то все-таки, на самом деле, если вы хотите что-то сделать, то нужно делать похоже это самим вот, про, пожалуй, 95 год, и период установки Linux на ваши десктопы. Вот. Так или иначе, вот в этом комьюнити удалось сделать огромные-огромные вещи. Во-первых, в этом году удалось уже выпустить новую железку, что фактически можно, некоторые считают, считают как возрождение, а на самом деле ничего драматического не случилось, вот эта вот плавная линия развития, она просто не останавливалась. Если уже комьюнити может выпускать железку телефонную, пускай она там стоит значительно дороже, чем ваш телефон обычно, но сам факт, что эта цена еще приемлемая, и стоит она гораздо дешевле, чем ваше личное время, которое вы потратите, что-то с ней делая, то это уже демонстрирует то, что мы, ну, по факту, да, вот, достаточно близки к тому, что на самом деле весь Enterprise можно послать куда подальше и делать то, что мы хотим. бунмок <coughs> был первым мобильным проектом, который полностью попал в общий дебина. Вот, таким образом, фактически большинство мобильных вот этих вот дистрибутивов, они все варили собственные каши собственной пакетной базы которая фактически умиралась ни в какой апстрим большого дистрибутива не попадало. В рамках одного из подпроектов стейбл Hybrid релиз, как бы все наработки, все попало в Debian и, грубо говоря, на OpenMokovцы телефоны, или на самом деле на кучу других телефонов, на которых удалось спортировать уже звонки и так далее, устанавливается самый обыкновенный Debian, включая звонилку и весь необходимый софт для телефона. Вот, ну и очень-очень важный момент в период еще жизни компании, как бы компания OpenMocker сменила три платформы для разработки GUI, GTK, как бы начался, с вариантом, не понравился. Потом была попытка адаптировать Qt Extended. Вот, опять же, там некоторое количество на разработок вообще use кейсов полезных. Потом отправилась дальше, как бы, по этапу очень полезных, которые еще пришли в ПЕ. Вот. И самое главное, что потом долгое время это становилось главным плейграундом таких вот для разработчиков Enlightenment. Вот, в рамках которого тестировался софт, вообще разрабатывались интерфейсы, грубо говоря, была пачка пользователей, на самом деле, 100, 200, там, 300, которые пользовались этим, мы пытались что-то разрабатывать, фиксились баги, адаптировались и так далее. Вот, вот это вот, потом нам, как оказалось, все продолжалось. Так, Мэйма. Отличная платформа, которая имела достаточно долгий цикл, пока ее официально почему-то не начали признавать мертвой. Вот. сейчас еще жива она жива в душе, почти все это живо, почти все эти платформы живы, почти все они развиваются, но маркетинг считает их мертвым. И, к сожалению, если не знать ситуацию внутри, со стороны это все воспринимается как мертвая платформа. Вот. Опять же, дала значительный толчок к развитию всевозможных ГДК, мобильным интерфейсом, Hilden и так далее. Вот. Адаптирование кучу софта началось в рамках проекта Моема. Тоже очень-очень важный момент, когда кучу софта, который действительно вам необходим на мобильных телефонах, он не готов, а его надо адаптировать и так далее. Вот. Именно в рамках проекта ММА мы увидели, как на телефонах или на мобильных интернет что это такое нормальная интеграция различных имов и пима, когда, грубо говоря, вы из жабера получаете e-mail пользователя, он вам добавляется в адрес-бук, и потом вы при написании письма как вы все это видите. Фактически впервые на телефоне они это сделали такой тесной интеграции на самом деле в данный момент ну, мне не показал никто. К сожалению, в Мего они это немножко испортили. Но я надеюсь, починят. На заре уже как бы, на кон... ну, грубо говоря, пару лет назад, когда уже началась разработка МИДУ, когда в рамках проекта Мои мы начали движение на Qt, опять же, в рамках проекта Мои начался бутстрап и развитие мобильного... мобильной части библиотеки Qt, Qt Mobility. И началась как бы, подготовка данной библиотеки к тому, чтобы она была полностью готова к жизни. Моблин был такой проект, на самом деле разработок от Intel вот, в рамках их как бы, лабораторий. Open source. На самом деле причислил здесь два проекта, которые первые пришли в голову, но на самом деле Моблинов, вот, чем они потрясающим занимались, они не делали ничего. Визуально, возможно, красиво, они не сделали ничего визуально полезного, что продавалось, но они очень активно, активно развивали различные апстримовские проекты. Connection Manager, кто вы, бандит, многие сталкивались, очень много там наработать, много в стримере, вообще различных тулах, которые они просто адаптировали. Следующая мертвая платформа Mego, вот, в рамках которой, опять же, продолжилось развитие э, интеграции и использования того, что у нас на мобильном телефоне, скорее всего, должен быть софт и подходы, и в библиотеке одни и те же, что и в десктопе, и некоторые развития библиотеки Quick. Это уже такой декларативный вариант Qt. Вот. Linux Mobile, как часть организации, которая уже объединилась э, с Intel и назвались не Spiftizen, к сожалению, ничего конкретного, что они оттуда сделали, я не нашел. В общем, как-то со стороны это мне показалось, то, что это была какая-то маркетинговая штука для объединения всяких мотороловцев и прочих, которые любили крепать сказки на телефоны от своего никому ничего не рассказывая. Возможно, я не прав, но информации не нашел. По крайней мере, поверхностно. Вот, итак, как бы краткие по мертвым платформам понятно, да вот позвольте вам представить несколько будущих платформ, которые назначены через пару лет, по моим ощущениям, опять будут считаться мертвыми. Вот, но наработки которых так или иначе продолжают использоваться. Тайзен, фактически, представьте себе, собственно, тот самый все наработки, там, грубо говоря, которые сделаны в в рамках проекта Мэйэма и только заменили КТшную или Хилденовскую часть на... Light Enlightenment 17, который активно пилился там, в том числе с давних пор и тестировался в рамках проекта OpenMock. <coughs> Два проекта типа мертвых, но технологии полностью живые развиваются. На этой неделе Nokia начала анонсировать то, что, грубо говоря, возможно, N9 был не последним телефоном на мигу. Мы попробуем его сувать в какие-то дешевые устройства за 100-150 баксов. Там безо всяких маркетов просто давать железку, в сюда все будет. Раз. Ну, бывает. Вот. Но, так или иначе, грубо говоря, микромантия бывает даже внутри отдельной компании, которая собственные продукты иногда может возвращать к жизни, а может переименовывать и так далее, не суть важно. Очевидно, что в будущем у нас как в ближайшем ожидает некоторое развитие направлений, которое в этом году стартовало Ubuntu, это когда попытка сожительствовать с андроидом, который является очень популярной системой, где у вас происходит тесная интеграция или расширение телефона на десктоп и так далее. И в принципе, с моей точки зрения, недалеко то время, когда у нас фактически в любом Linux-дистрибутиве будет софт почти ну, готовый так, в том или ином виде для использования на определенных телефонах. Вот когда все-таки мы сможем и все что угодно ставить все что угодно. Все я верю, там очень много было чего-мертвого. Чудная платформа Вебос. Веб-босс. А да, вот та отличная мертвая платформа, которая дала идеи того, что делать все на HTML. Есть еще просто небольшая версия подхода. Страниц этого не существует, наверно. Окей, Это, наверное, я как бы хотел сфокусироваться на том, что имеет отношение к функции звонить и говорить, а не к мобильным дистрибутивам. Дело в том, что они в рамках работы Open Code серьезно вложились в допиливание XCB набора, серьезно вложились в допиливание EFL, заставили работать на экранах с двумя цветами, 16 с 16 цветами. то, что из коробки было просто сломано много-много лет. Тоже активность вот аналогичного типа, почему не знаю, с нет, не графическая, не хроманская. Потому что на самом деле все платформы, все разработки по каким-то мистическим причинам, они оказываются нужны через пару лет. Почему ты считаешь, что они это не любят? Может быть. Какие-то вопросы, комментарии еще? Тогда все. Спасибо.